И снова здравствуйте. Человек жалуется на то, что плохие обороты, плохо работает машина, с утра не заводится. Вот первое, что мы видим, неправильная тяга газа стоит. Совсем не то. Карбюратор очень интересный. Как бы все думают, что это пятый, но нету у нас на опережение зажигания трубки. Похоже, что карбюратор как родной. Посмотрим маркировочку. Да, это родной карбюратор стоит. Самое интересное, это то, что сейчас скроем и посмотрим, какие там жиклеры стоят. Почему машинка не работает? Сделаем.